Всем привет, с вами Летсплей Гость. Сегодня мы будем играть в Майнкрафт и строить механический камин. Так, вот я покажу сам принцип этого механического камина. Вот он. Вот вы сами видите все. Так, да. Вот он. Этот камин, смотрите. Хоп. Теперь мы можем это потушить. Вот такой вот офигительный камин у нас есть. Ну, давайте построим такой же, вот, например, вот здесь. То есть это его будет брат, да? Хотя можно так и не делать. Ну ладно, давайте уже закончим. Так, вот так вот. Чё? Вот, давайте очень большой его сделаем. Ой, да это я, наверное, сильно большой его сделал. Очень большой. Ладно, переступим к следующему. Например, вот здесь вот у нас будет стоять вот эта штука. Вот здесь вот будет у нас стоять адский камень. Так. Не так. О, это что-то сильно так сделал. Так, и кнопочку уберем. Переместимся немного вот сюда вот. Да ну, что за дрянь. Вот. Вот так вот это все делаем. А вот здесь вот размещаем... Да нет, наверное, не здесь даже. Кнопочку разместим. Разместим ее немного вот здесь вот. То есть мы проведем redstone. Ой. Вот так вот. Будет все офигенно смотреться. То есть вот здесь вот у нас уже есть как бы огорожа такая вот маленькая. Что да, я сильно большой сделал его. Ладно, хорошо, допустим. Мы сделаем все вот так вот. То есть вот здесь вот у нас будет еще хоп, вот так вот соединяться. Все. Мы сюда делаем вот здесь вот. Не, вот там вот даже. Вот здесь вот кнопочку. То есть вот даже редстон вам. То есть один редстон и все. Очень, конечно, простой механизм. Я не знаю, как еще. Сейчас давайте отсюда все заберем. Так. Так. Перейдем к следующему. Сюда делаем то же самое. Так, сейчас давайте проверим, работает ли оно. Так. Офигенно, все. Вот и суть видеоролика. Мы построили такой же, абсолютно такой же камин, ребят. Только видите, он каждый раз чем-то немного отличается, да? То есть там вот так вот построилось, а вот здесь вот так вот. То есть вы сам прикол поняли, то что с кнопками оно тут все работает, вот. Видите, вы можете на свой вкус абсолютно делать то же самое. Ну а на этом я с вами прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, всем пока.